Всем привет, меня зовут Александр Борисович. Мы занимаемся комплексным ремонтом в городе Ставрополь и его окрестностях. За моей спиной камин. Ну, как заказчик его называет, камин. Камин, надо сказать, что это такой многострадальный. Его уже тут 3 раза переделывали. То тяга была не такая, то вид был не очень презентабельный. Ну и в результате всех переделок вид получился еще более непрезентабельный, что был и до этого. То есть видно, здесь вот арочку клинили, потом ее тут перештукатурили. Ну и решено было уже облицевать этот камин клинкером. Ну просто уже здесь клинкера много на этом объекте. Поэтому, чтобы камин этот сильно не выделялся из общей, так сказать, толпы, его тоже решили облицевать клинкером. Тем более, что клинкер очень подходит для облицовки камина. И если с самим клинкером было все понятно, то на какую клеевую смесь его поклеить, встал вопрос, и саму эту клеевую смесь мы нашли у наших любимых старателей. У них, оказалось, есть такой клей. А именно, это плиточный клей премиум, который предназначен для крупноформатной плитки, а также им можно облицовывать бассейны, фонтаны, ну и камины. При работе этого камина стенки, конечно, теплые, но температура до 100 градусов явно не доходит. Тем более, что топочная часть, сама топка, выложена отдельно. Она здесь никаким образом не контачит с наружной кладкой. Есть здесь зазорчик, вот пальцы почти пролазят. Ну и по моему пониманию, наш клей отвечает всем требованиям, которые заложил в него производитель. То есть наружные стенки, если не будут нагреваться до 100 градусов, то его здесь можно применить. Как мы его тут применяем? Кладка ведь на чистовую здесь выложена. Есть небольшие так шовчики тут, вот чем-то их тут протирали. Поэтому мною было принято решение сначала красный кирпич перешпаклевать. Ну, чтобы выровнять основание. В инструкции на мешке написано, что клей может в этом случае составлять толщину до 5 мм. Здесь у нас где-то глубина швов, ну, где 2, где 3 мм. Поэтому здесь вот нам клей тоже подходит. Ну, наверное, я буду продолжать шпаклевать. А то я вижу, клеек у меня уже подсыхает, и я все тут никак с 18 дубля не запишу начало этого видеоролика. Перед тем, как наносить клей на кирпич, мы его, конечно, обработали пропиткой. Пропитку использовали также от старателей. Это у нас была пропитка универсальная. Ну вот, собственно говоря, все у нас и пошпаклевано. Пошпаклевал в один слой. Клей уже в некоторых местах подсыхает. Теперь его так оставляем на сутки. Полностью высохнет, схватится. И, скорее всего, завтра уже начнем выкладывать клинкерную плиточку. Как все заметили, плитку можно укладывать на данный клей не только снизу вверх, но и сверху вниз. Вот в данном варианте видно, что плитка приклеена и не сползает и не падает.
Ну вот и подошла к концу наша работа с камином. Закончить за один день, за два, за три. Но это в принципе было нереально. Ведь видно, что столько много подрезочки. Каждый рядочек, что-то нужно было подпиливать, подтачивать. Ну как бы долгое время не длилось, все-таки она когда-то приходит к концу. Как же себя показал клей старателей в данный момент? Хотелось, конечно, отметить еще его некоторые характеристики. Это жизнеспособность раствора более 4 часов. Согласитесь, при таких маленьких кусочках, где нужно что-то подтачивать, замешивать, причем невозможно выпилить все плиточки одновременно, ведь приходится вот какое-то количество сделать, потом от них уже, когда они закреплены и приклеены, еще потом понемножку подтачивая, готовим следующие плитки. На это, конечно, уходит очень много времени, поэтому вот жизнеспособность раствора здесь нам была важна как никогда. Ну и при другом варианте раскладки, когда уже какое-то количество плиток было напилено, ведь они тут все одинаковые, вот, что в одном ряду одинаковые, что во втором, можно было намазать какое-то количество клея и не волноваться за то, что он быстро схватится или тут пересохнет. Ведь открытое время данного клея практически 25 минут. Какой-то ряд даже для меленьких плиточек можно намазать и успеть их за это время приклеить. Клей схватывается не быстро, не молниеносно. Производитель пишет, что схватывание происходит в течение 24 часов. Но вот на таких на меленьких плиточках, тем более это клинкер, я думаю, время еще и немножко нужно прибавить. Ничего страшного, завтра все почистим и уже будем затирочкой затирать вот эту нашу красоту. На этом, пожалуй, видео будем и заканчивать. Если у кого-то еще остались вопросы по данному клею, задавайте их, пишите вопросы в комментариях. Всем, кому была информация уже полезна, палец вверх. Не забудьте подписаться на канал, еще увидите много интересного. Ну и всем пока!